Привет, меня зовут Вика, и я заставляю влюбиться в Дубае. Сегодня рассказываю про самый популярный и востребованный район – это Марина. Почему Марина? Да это сочетание космических небоскребов и моря. Сегодня мы посмотрим с вами апартаменты, которые можно там купить, локации, и вы поймете, почему этот район так любят люди. Мой канал будет интересен инвесторам, кто готов инвестировать в зарубежную недвижимость, кто любит сравнивать доходности разных стран. Также для людей, кто хочет поменять профессию и быть агентом по недвижимости, а также предприниматели, кто рассматривает Дубай как новую площадку для своего бизнеса. Поэтому подписывайся, будет очень интересно. И я заставлю вас влюбиться в Дубае. Каждый турист, каждый клиент, который приезжает в Дубай, точно едет именно в эту локацию. Марина. Все знают Марину, Марина знает всех. Во-первых, это реально очень удобный район для жизни и для туристов, потому что у вас в одну сторону море, а в другую сторону вот эти все небоскребы дубайские, скажем так, и это очень сильно впечатляет и удивляет людей, то есть создает вот это первое впечатление. Чем же славится район Марина? Ну, во-первых, своей набережной, протяженность которой 8 километров. Помимо клубов и ресторанов, вы можете наслаждаться, возможно, лучшей пристанью яхт в мире. Самые богатые, самые лучшие, самые дорогие яхты здесь. Во-вторых, здесь есть Марина Молл, где можно устроить неплохой шопинг. И в-третьих, здесь полно туристической недвижимости. Лучше Марины может быть только вид на Марину с высоты небоскреба. И действительно, вот здесь атмосфера курорта. Не зря мы, местные, те, кто живем, говорим, что Марина это для туристов. И местные никогда не будут здесь жить. Хотя на самом деле очень атмосферно, классно, легко. Вот здесь чувствуется, я же говорю, атмосфера туристического города. Я сегодня вам покажу квартиру, которая приносит в месяц около 10-15 тысяч долларов на аренде. И сколько она стоит, я скажу в конце ролика. Начнем просмотр с нашей спальни. Во-первых, нужно сказать, что все one bedroom квартиры в Дубае в основном это большие площади. То есть у вас может быть спокойно квартира однокомнатная на 90 квадратов, где у вас будет большая кухня-гостиная, еще много санузлов, гардеробов и непосредственно спальня. Что мы здесь видим? Она просторная и она действительно, у нее ощущение вот такого спокойствия, легкости, очень классно подобранные тона. Естественно, вы уже как клиент или как новый собственник этой квартиры сможете добавить свои аксессуары, свои детали, но в таком виде ее сдает застройщик. И скажу вам честно, с этой спальни не хочется уходить. Она очень уютная, атмосферная. Я много где бываю на просмотрах или бываю в шоурумах, но не про каждую квартиру так могу сказать. Здесь реально классно. Если вы придете на просмотр однокомнатной квартиры в Дубае и увидите 3 санузла, пожалуйста, не удивляйтесь, это нормально. В каждой комнате будет отдельная ванна или душ и обязательно гостевой. Также застройщик обязуется делать оснащение, поставить тот же душ и сделать сантехнику. Когда я прошу клиентов нарисовать квартиру своей мечты, часто говорят: хочу большую, просторную, светлую и с большими окнами от потолка до пола. Так вот, в этой квартире, мне кажется, идеальное сочетание со всего. Во-первых, будет красивый вид или на Марину, или на берег моря. Здесь есть пространство, есть вся необходимая мебель, то есть зона гостиной, большой обеденный стол для гостей и также удобная зона кухни. В этой квартире все идеально подобрано для клиента. А если ты хочешь лично посмотреть эти апартаменты или получить любую консультацию по недвижимости, пиши мне в директ, я оставляю свой инстаграм, отвечу на любые вопросы. Что же можно купить с недвижимости в Дубае? Ну, естественно, это квартиры. Но квартиры тоже делятся на два типа. Это резидентские апартаменты и отельные апартаменты. В чем их разница? На самом деле они могут даже быть в одном доме, но иметь разные управленческие компании. И надо понимать, что резидентские апартаменты, естественно, больше покупаются для себя, для жизни. Там могут быть другие даже удобства. А отельная часть, она предназначена для того, чтобы сдавать эти квартиры потом, ну, в основном посуточную аренду, и чтобы был сервис отеля 24/7. Но и зачастую даже люди, которые проживают на постоянной основе в Дубае, тоже выбирают эти апартаменты. Должна признаться, все квартиры в Дубае одинаковые.
Ну ладно, не все, но процентов 90 они все равно похожи. Похожи стили ремонта. Застройщики тоже смотрят друг на друга и пытаются, конечно, сделать лучше, чем у своего партнера-конкурента. Таким образом, улучшая апартаменты, они всегда улучшают и комплекс. Потому что вы покупаете не только квартиру, а еще все удобства, которые есть в доме. Да, никого не удивишь, что будет спортзал, будет бассейн, будет еще зона там, игровая даже для деток или будет коворкинг. То есть это в принципе стандарт, но бывают дома, где делают отдельные спа-зоны, где у вас будут различные бани, сауны, бассейны, иногда дополнительный консьерж-сервис. Бывает такое, что один дом, но он поделен на резидентскую часть, где живут люди обычные, скажем, в обычном доме, и есть еще отельные апартаменты, где у вас сервис и услуги отеля, консьержа 24/7. И, соответственно, еще плюс дополнительные удобства, это может быть валид паркинг, то есть вы никогда не паркуете свою машину самостоятельно, а вам это делает за вас специально обученный человек. Эти все удобства создают атмосферу вашей будущей квартиры и вашей будущей жизни в этой квартире. Потому что на самом деле вы покупаете не апартаменты, а вы покупаете то, что будет потом, то, что вы будете чувствовать, находясь и живя в этой квартире. Поэтому обращайте внимание на показах, что есть в доме и что есть вокруг, какая инфраструктура, какая локация, будет ли вам комфортно там проживать. Второй тип недвижимости, который очень популярен здесь, в Дубае, это таунхаусы и виллы. Создаются целые комьюнити со своей инфраструктурой, где у вас будет садик, школы, парки, просто территория иногда для гольфа, для чего угодно. И там люди в основном выбирают покупку недвижимости, чтобы жить, потому что очень комфортно, иногда очень шумно от этого города и хочется убежать куда-то в пустыню. Поэтому это очень распространено. Третий тип недвижимости, который мы покупаем, хотя это будет даже не недвижимость, а мы покупаем землю под постройку недвижимости, очень распространенный вид, потому что сейчас город еще больше развивается, еще больше застройщиков и девелопер приезжает в эту страну, поэтому зачастую землю, конечно, трудно найти, тем более, если это очень классная локация, но это возможно. Либо мы выбираем более перспективные районы на будущее, где тоже будет выгодно построить многоэтажку, а потом продавать эти квартиры. И самое интересное, за сколько можно же купить эти апартаменты, которые будут приносить высокий доход от аренды или просто наслаждаться жизнью в этой квартире самостоятельно. Это сумма от 600 до 800 тысяч долларов в зависимости от планировки и от вида. Но нужно не забывать, что есть рассрочка, которая позволяет внести первый платеж от 20% и дальше ждать, пока строится дом, и вы выплачиваете эти платежи. Пишите в комментариях, где бы вы хотели видеть следующий обзор квартиры, в каком районе, я обязательно его сниму. Этому видео ставь лайк, подписывайся на канал и нажимай на колокольчик.